А, вот сухая края. Так, каждый получает вот такую замечательную пилу. Что там помогает тебе пилить, скажи, пожалуйста? Не знаю, упорство. Почти все бревно. Так, всем привет! Сегодня у нас январь. Как вы видите, прекрасный зимний лес. Настоящий русский зимний лес. У нас сегодня поход одного дня, воскресенье. С нами идет 5 человек. Троим 8 лет, двоим 11 лет. Значит, какая у них будет задача? Надо будет развести огонь. Каждый получит по коробку спичек. Как правило, они в течение часа пробуют. И, как правило, у них, конечно, ничего не получается. Потому что лес влажный, лес сырой. И без специальной подготовки добыть огонь не получается. Но они будут пробовать самостоятельно. И когда у них ничего не получится, мы перейдем ко второй фазе. Я покажу, как добыть огонь, как найти хорошие бревна сухие. Тут есть маленький секрет. Я, на самом деле, уже заранее приготовил бревна. Они довольно хорошие, звонкие. Каждый ребенок получит пилу. 8-летние дети прекрасно справляются с работой пилой. Они упорно, усердно пилят. И такие бревна, они не очень толстые. В принципе, минут за 40, за час ребенок способен его распилить, даже 8-летний. Поверьте мне, сегодня мы это увидим. С топором, конечно, работать чуть опаснее, поэтому только под контролем. Дал топор в руки, стоишь рядом. Техника безопасности, как правильно рубить, как правильно ставить ноги, как правильно замахиваться. Ну а я могу сказать точно, друзья мои, что вот для детей, для маленьких, пилить, работать топором, потом из этих дров получить костер, это реально фантастическое счастье. Они устают, они все грязные, они все мокрые, у них полное лицо счастья, вообще прям зашкаливает. И каждый раз они спрашивают, когда следующий поход, когда мы хотим еще раз, мы хотим снова пилить, мы хотим сидеть у костра, мы хотим есть эту еду, которая приготовлена на костре, потому что она вкусная, да, и все это им, конечно, безумно нравится. И в конце каждый получит, конечно, приз, я вам заранее скажу, это они получат пилу в подарок, то есть той пилой, которой они работали, они на память ее получают в конце, как некий символ, напоминание того, что упорный ручной труд дает им огонь, тепло и еду. Вот такой вот сегодня у нас хороший день. Пойду встречать ребят, они уже скоро приедут, надо еще переодеться в походную одежду, вот, так что скоро увидимся. Вопрос первый. Когда вы идете куда-то вглубь леса, как запомнить дорогу обратно? Надо взять компас с собой. Бросать запомнить точку, где мы его будем. Шишки бросать. Так. Либо, если есть телефон, фотографировать. О, отличная идея. Есть еще Главное, чтобы он не во сел. время солнечной погоды, Петр, наверное, знает, по солнцу ориентироваться. По солнцу ориентироваться. А если ты будешь целый день идти, оно ж туда. Ну как раз в этом и дело. Идешь вот так вот по солнцу. Рассказываю вам секрет. Вам нужно каждые 500 метров примерно оборачиваться назад. Потому что когда вы идете вперед, вы запоминаете, как выглядит путь вперед. Но вы не запоминаете, как выглядит путь назад. У вас нет картинки в голове. Поэтому просто каждые 500 метров оборачивайтесь назад, запоминайте, как выглядит путь. И так будет проще найти дорогу обратно. Кто первый найдет новогоднюю елку разукрашенную? Так, ну-ка, пока не свой хворост, ничего себе ты насобирал. Это Миша мне дал. Это ты насобирал? Да. Хворост? Ага. Зачем? А мы же будем разводить костер заранее. О, правильно. Все вещи в одно место нужно складывать, чтобы они не были разбросаны по лесу. Все дошли, все пришли. Смотрите, задача сложная. Вы заблудились в лесу. Темно. Ну, еще не темно, а уже темнеет. Скоро ночь. Вы устали. И у вас есть 4 варианта. Дальше идти искать выход из леса. Искать еду. Второй вариант. Третий вариант искать воду. И четвертый вариант развести огонь. Что вы будете делать? Огонь. Потому что если сделать много костров в виде какой-то фигуры или 3 костра в виде треугольника, это обозначает, что это сигнал СОС. Правильно, так.
также огонь отгоняет хищников, которых в больших лесах очень много. Правильно. А что важнее, найти воду или еду в лесу? Воду. Правильно. Сколько человек без воды может прожить? Взрослый 3 дня, такой как я или вот эти ребята, может 2 дня. Ну или 5. А без воды? А без еды? А без еды 2 и 3 недели. Да. 2 или 3 недели. Совершенно правильно. Поэтому сначала огонь, вода. И в принципе на этом можно пару недель прожить. Так, ребят, смотрите. Каждому даю коробок спичек. Вам при помощи одного коробка нужно развести настоящий огонь. У вас много попыток. Так. Чего получилось? Клади его. Где у тебя костер будет? Ну, тут мокрая везде земля. Сейчас, конечно, ни у кого ничего не получится. Это понятно, что они полчаса провозятся, у них не получится разжечь огонь. А потом я научу их разводить. Спичек. Давай. Пока. Что у тебя горит? Веточки и спички. Спички горят. Да. Выживет ли он в лесу один? Представляешь, у тебя была бы одна спичка. Слабо с одной спичкой выжить в лесу. Вот, большой, вот, ветки. Ветки. Вот такую замечательную пилу. Петька, вручай пилу. Спасибо. У кого получилось разжечь костер так, чтобы он горел? У меня. И где он? Ну, немножко. Ну, вообще-то его нет. А почему не получилось разжечь огонь? Все было сырое. Правильный ответ, потому что все было сырое. Сейчас у нас задача найти сухие дрова, которые будут нормально гореть. Мы берем пилу, у каждого есть пила. На пиле защитная пленочка такая, надо ее снять. Да, я догадался. Вот, Мы догадались. да. Ну, я первый догадался. Расчехляем пилы, господа, и идем пилить сухие, звонкие дрова. Мы начнем вот с этого бревна. Вам потом нужно будет разрубить то, что вы напилили, поэтому пилить нужно маленькими. Вот, видишь, такой кусок. Стой, а ты пилишь вот здесь. Вот тут вот. Хорошо. Вот, здесь. Вот здесь. Вот тут тебе нужен небольшой кусок, иначе ты его не разрубишь. А ты пилишь вот тут вот. Поехали, ребята. Кто первый, тот получит пилу в подарок. Так, пилим ровно. Ровно. Видно, кто получит пилу. Ровно, смотри, нужно пилить одной рукой. Вот так вот держать не надо, да, вот. Легко пилить. Вот сверху клади. Туда вниз давить не надо, вниз не дави, вот так рукой. Просто держи за рукоятку и туда-сюда ее воде, она должна легко там руку подальше надо поставить. Молодец. Ой, это белка стала. Это белка вперед. Сейчас что ты там ешь? Он ест снег. А я устал. От этих дров зависит ваша жизнь, ребята. Что помогает тебе пилить, скажи, пожалуйста. Не знаю, упорство. Упорство, что еще? Сила воли. Сила воли, упорство. Это достаточно. Посмотрите, какой результат. Туда сел. Распылил. 5. Ага. Вообще. Сам без помощи. Как ты?
Очень тяжело. Устал. Слушай, Петь, можешь сюда? Довольно? Ага, очень. Давай, теперь помогай другу. Держи вот там. Ага. По периметру Я понял, разрезаешь. да. Я думаю, что моя мама придет от этого в ужас, что я пользуюсь ножом. Видишь? Я колол. Топор это колун. Он тупой, он не острый. Знаешь, как отличить хороший топор от плохого? Как? Смотри, у хорошего топора, видишь, такие кольца вбиты. Ага. Зачем это нужно? Не знаю. Это нужно, Чтобы он не болтался. чтобы он не болтался и не слетал, когда ты рубишь. Держи топор топорищем вниз. Ага. Так, пойдем, где твое полено? Ну вот наша поленочка. Давай. Видишь, здесь вот эти самые сучья. Они рубятся хуже всего, поэтому лучше, если они будут внизу. Прежде чем рубить, стой. Значит, ты рубишь. Надо, чтобы впереди перед тобой никого не было. Поэтому людей убираем в сторону. Значит, ноги пошире. И поехали. Ну так себе. Замахивайся из-за головы. Давай. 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 Вниз его. Стой. Пока я руку не уберу, не руби, а то я хочу на пианино играть. Давай. О, пошло. Давай. Клади его, клади. Вот так и на себя, как я говорил. Давай. О, вытащил. Ногой придерживаем. Наверх. Давай. О, снова ставь. Так. Дерево было повалено, оно лежало не на земле, а под углом. Поэтому оно сухое. Дрова звонкие. Самое сухое будет где? В центре или с края? Наверное, в центре. Наверное, в центре. Правильно. Еще. О! Сколько тебе лет? 9. 9 лет. Распилил бревно. Рубит дрова. 9 лет. Вот, а говорят, мужики перевелись. Давай. Оп. Мне 11 лет. И уже, видишь, у тебя наверху меньше площадь. Чем внизу? А с другой стороны больше площадь. Поэтому, в принципе, можно перевернуть. Единственная проблема в том, что тут сучки. Вот они. Там, где сучки, там рубится хуже. Но оно, в принципе, уже небольшое, поэтому это не проблема. Давай. О, берешь полено, вот так кладешь его. А сверху вот так кладешь другие. Тебе их нужно просто разрубить на более мелкие. А полено, оно твердое, чтобы было твердое основание, чтобы легче рубилось. Тут можно, кстати, сильно не замахиваться, потому что они тоненькие уже, поэтому... О, какие классные. Тебе надо наделать таких маленьких, вот таких вот, смотри. Как можно больше. Таких вот досочек, да, из них ты соберешь потом домик. Руби на мелкие. Ногой ее держи вот так вот. Держи ногой, сильно не замахивайся. Вот сюда вот. Только сильно замахивайся, ну, не промазать. Ногой крепче. Тихонечко. О, Расстроилась. нормально. Во, молодец. Ага, во, молодец, отлично. Как карандаши в коробочку опускаешь? Ну, типа вот такой, видишь, она очень тонкая, поэтому она легко загорится от спичек. Да. И держать ее вот так надо, вертикально. Вот это держим. Так, друзья, смотрите, у меня лесная плита готова. Это лесная сковородочка. А там внутри что у нас? Индейка. Лесная индейка. Лесная индейка. Кладем ее на угли просто. Тут костер готов. Тут костер тоже готов. Доволен? Спасибо за помощь. Так. Не знаю. Всем приятного аппетита. Точнее, не 3.
костер, делают шкура. Тут рубят дрова. Тут пилят дрова. В обратном порядке, правда, надо все делать. Пилим, рубим, жжем костер. А тут вот кушаем. Вот так вот. Так, здесь у нас попытка разжечь, значит, огонь. Разжечь огонь под землей практически, в яме. Знаешь, почему трудно разжечь огонь в яме? Почему? Не знаю. Я тебе расскажу. Потому что для того, чтобы разжечь огонь, кислород должен быть внизу, он должен снизу как бы подходить. Вот там снизу, а у тебя снизу не подходит, потому что у тебя земля. Видишь, ты в ямку. Поэтому огонь лучше разжигать на поверхности, чтобы снизу кислород поступал и угольки образовывались. Но на тебя это не действует. Ты не хочешь вытащить эту штуку из-под земли и разжигать на ровной поверхности, да? Будешь так пробовать. Попробуем по вашему методу. Нет, упорство тоже хорошее качество. Но я уже... Разумное упорство.